Всех приветствую на своем канале. Сегодня поговорим про свист ремня генератора, то есть посторонние звуки, которые он издает. Характерно это при снижении температуры окружающего воздуха, то есть когда на улице минус появляется, резина дубеет, соответственно становится жестче и происходит проскальзывание с роликами ручейкового ремня и появляется посторонний звук. Звук может быть при старте, вот как на данном примере. Также может быть звук посторонний при в натяг, когда вы переключаетесь, то есть с низких оборотов двигатель пытается вытянуть, соответственно тогда ремень также срывается. И третий вариант — это когда ремень постоянно скрипит на холостых оборотах, самый надоедливый такой звук. Понятно, что ремень должен быть всегда натянут, но даже натянутый ремень со временем начинает трескаться. Вот как на данном примере мы видим трещины на контактной поверхности ремня. И, соответственно, вот эти вот трещины, они и издают звук. То есть, когда идет проскальзывание, скольжение, вот как кроссовками вы скользите по плитке, также и ремень, когда вот эти вот трещинки касаются металлической поверхности ремня, появляется неприятный звук. Избавиться можно, конечно, смазав, продаются кондиционеры специальные для ремня, но по факту никто, конечно, эти кондиционеры особо не покупает. Я покажу, как обычной смазкой силиконовой устранить данные неприятные звуки. Вот слышим писк. Сейчас мы его устраним. Вот, все прекратилось. Обрабатывать нужно как внешнюю, так и внутреннюю поверхность, так как внешняя тоже контактирует с роликом. Вот обычная смазка. Можно ВДшку использовать, у кого что есть. Но это более не такая резкая, как ВДшка, поэтому К2 фирма. Кому видео было полезно, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем удачи, всем пока.